Что взагалі вообще в жизни піхоти? Постоянство. Пацаны подгоняют сзади. Первое, что это панель. Заряжаемся, что плюс два магазинчика. Взял с собой семь магазинов. Ну, с заряженными. И одна РГО и одна РГМ. Решно сказала на позиціях. Вистачає. Саме цікаво, коли ти лежиш в пол полуметровой глибині, а над тобою тільки чорна бронеплівка. Харчування у нас по класиці. Запарюємо вини, води небагато. трішки землі вже потрапило. сука, прогрызли, мрази, нахуй. Фух, трое все быстро, потому что если спалить, нас потом будут пить весь час. Знищенный, спаленный казах. Хлопцы намагались проводить эвакуацию. Не удалось. Чистое поле. Желательно не останавливаться ну, как раз он летит так больше ну, труднопроходимая местность потому что заминировано много лепестков много шариков от кабов и факт том что они каждую ночь появляются в новых местах было не заразумел что там можно лежать а пока иду здесь никаких мин никаких скидов все нормально